Здравствуйте, друзья! В эфире Геоэнергетика Инфо. С вами Радайкин Максим и сегодняшний мой собеседник Александр Фролов. Здравствуйте! Здравствуйте, здравствуйте. Эрдоган предает Россию. Готова ли Турция отказаться от газа из России? Турция заключает новые контракты на СПГ из США, а Болгария готовится перекрыть транзит и лишить «Газпром» последних поставок газа в ЕС. Сможет ли этот схематоз положить конец российскому газу в Европе? И что ждет отношения Анкары и Москвы? Александр, вам слово. Ну да, начнем с того, что была встреча Эрдогана и Дональда Трампа. Дональд Трамп заявил о том, что, ребята, вы хотели наши F-35, может быть, вы получите F-35, но вам надо сделать определенные шаги. И среди публичных заявлений Трампа, среди обозначений тех шагов, которые надо сделать, был отказ от российского газа. И тут же, как бы в продолжении этой темы, появились новости о том, что Турция заключает контракты с иностранными поставщиками, при том, что многие наши каналы, телеграм-каналы в первую очередь, ну и некоторые СМИ написали, что заключили контракт турки с Соединенными Штатами. Ну и выглядело как это все в информационной среде. Дональд Трамп говорит, откажитесь от российского газа, и тут же Турция, если верить заголовкам, подписывает контракты с Америкой о поставках газа. Давайте начнем с того, с какой Америкой были подписаны контракты и кем. Есть такая компания Боташ, это, собственно говоря, крупнейшая турецкая энергетическая компания, и заключила она действительно контракты с двумя крупными поставщиками, с поставщиком, который называется Меркурия, и с поставщиком, который называется Вудсайд. И первого и второго у нас активно пытались продвигать как американские компании. Но, дорогие друзья, Меркурия – это швейцарская компания, а Вудсайд – это, вообще страшно сказать, компания австралийская. Имеют ли место долгосрочные контракты на закупку СПГ? Да, имеют место долгосрочные контракты на закупку СПГ. То есть Боташ действительно подписала такие контракты. Более того, с Меркурия контракт подписан аж на 20 лет. Но этот контракт включает в себя поставки сжиженного природного газа из корзины. То есть у некого трейдера, каковым является вот эта самая Меркурия, как и Вудсайд, кстати, это абсолютно равнозначные здесь истории, есть контракты с разными заводами по производству сжиженного природного газа. Таким образом, они собирают пул контрактов, помещается в эту самую корзину, в которую, ну, условно говоря, можно назвать корзиной СПГ. И из этой корзины они торгуют, они идут дальше по рынку и интересуются у потенциального покупателя, хотят ли они приобрести газ. Ну и дальше договариваются об условиях, если такой контракт потенциальному покупателю интересен. И в частности с Меркурия был заключен контракт на, ну, примерно 4 миллиарда кубических метров, если память меня не подводит, на 20 лет. Много ли это? Ну, немало, учитывая текущий уровень потребления в Турции. Максимальный уровень потребления в Турции был по российским меркам относительно невелик. То есть они едва-едва достигали отметки в 60 миллиардов кубических метров, но так ее и не достигли. При том, что сам по себе уровень потребления газа в Турции плавающий. То есть в какой-то год у вас может быть 52 миллиарда, потом 57, потом 55, потом 59, и вот туда-сюда этот показатель скачет. Однако, если посмотреть на рубеже, скажем, лет 10, мы увидим, что в целом рост имеется. Да, колебания происходят, но колебания происходят на все более высоком уровне. То есть, если раньше колебания были ниже уровня 50 миллиардов кубических метров, то теперь эти колебания подползают к 60 миллиардам кубических метров. Потребление газа в Турции зависит сразу от нескольких обстоятельств, главное из которых это, собственно, состояние турецкой экономики. То есть, сколько газа нужно Турции, зависит от того, насколько здоровой себя чувствует турецкая экономика. Но есть и другие обстоятельства. Например, что там с гидрогенерацией, что там с другими видами генерации, какие среднегодовые температуры были в конкретном году, конкретной зимой. Ну или конкретным летом, потому что летом может быть слишком жарко и нужно больше энергии тратить на охлаждение помещений.
То есть уровень потребления электроэнергии может быть выше в один год, в другой год он может быть ниже, притом еще и топливный баланс может меняться в этих годах. И где-то газа надо будет, соответственно, больше, где-то надо будет меньше. То есть общее состояние экономики, и есть частности, связанные с погодными условиями, ну и рядом других обстоятельств. Вот эти все обстоятельства влияют на уровень потребления газа. При том, что Россия не является единственным поставщиком газа в Турции, и сейчас мы вернемся к Меркурию и к Вудсайду, ко всем. Так вот, не является единственным поставщиком. Турция получает газ в том числе из Ирана, из Азербайджана, ну и от пула поставщиков, которые доставляют газ в сжиженном виде. И вот с некоторыми из этих поставщиков у Турции контракты заканчиваются в 27-28 годах. И новые заключенные контракты позволяют компенсировать часть выпадающих объемов. Ну, у вас контракт закончился с одним поставщиком, или с этим же поставщиком, и вы продлеваете контрактные обязательства. То есть просто они будут выполняться позже. Вот. И вы заключаете контракт с другим поставщиком, вы перекрываете вот эти выпадающие объемы. То есть часть объемов, которые будут закупаться турецкой стороной, будут просто компенсировать то, что будет выпадать из других источников. Это с одной стороны. А с другой стороны, Турция не оставляет желания увеличить потребление газа. То есть у Турции есть стратегическая цель, точнее две стратегические цели, связанные с газом. Первое – это увеличивать потребление, ну и расширять долю газа в своем энергетическом балансе. А другое соображение, из которого Турция строит свою энергетическую стратегию, это желание стать европейским газовым хабом, стать европейским важным газотранспортным узлом. И вот конкретно Анкара от идеи газового хаба не отказывается. Мы формально тоже пока не отказываемся, хотя, разумеется, газовый хаб, который невольно здесь вспоминается, пока не реализован, и когда он будет реализован, в общем-то, не совсем ясно. Будет ли он реализован, вообще тоже не ясно. Я бы предполагал, что да, будет, но давайте не будем загадывать. Возможно, в 2026 году нам что-нибудь по этому поводу сообщат, потому что пора бы уже, потому что действительно, Максим тут не зря упомянул Болгарию, тут болгарское руководство выскочило и заявило, мы готовы перекрыть транзит российского газа, если на то будет воля высокого начальства, а всем известно, что является, как называется столица Болгарии? Ну-ка, давайте, напишите ваши ответы в комментариях. Кто написал София? Кто написал София? Побойтесь Бога. Столица Болгарии – Брюссель. Вы чего? Вы как-то пропустили важные геополитические изменения, которые происходили последние, чуть более 30 лет как. То есть болгарское руководство – это условно болгарское руководство, потому что оно всегда берет под козырек, когда этому руководству, что-то говорят из Брюсселя. И в этом смысле София не просто не самостоятельный игрок, это вообще не игрок, это передаточное звено между Брюсселем и болгарским населением, а также болгарским бизнесом. Все, баста, точка. И здесь удивляться тому, что болгарское руководство, послушав, как из Брюсселя говорят, ай-яй-яй, мы собираемся быстрее отказаться, по крайней мере, от части российского газа, который мы сейчас импортируем, это важная оговорка, потому что неясно, при чем тут Болгария, я сейчас поясню. Вот, болгары берут под козырек и говорят, да-да, мы готовы раньше времени перекрыть транзит. Дорогие наши болгарские зрители, мы знаем, что такие у нас есть. То, что я сейчас скажу, не относится ни к вам, как к части населения Болгарии, не относится к Болгарии как к стране. То, что я скажу, будет касаться исключительно Болгарии как государства. Более того, к Болгарии как к государству и касаться только верхушки этого государства. Так вот, такими интересными людьми, таких интересных людей, как вот это болгарское руководство, надо еще поискать. Из Брюсселя говорят, мы будем останавливать закупки СПГ, сжиженного природного газа из России раньше, в 26 году. А болгарское руководство предлагает остановить транзит трубопроводного газа. Дорогое болгарское руководство, вы чего? Вы куда бежите? Вас же никто туда не зовет. В ту сторону, куда вы внезапно побежали. Вот, в этом плане высказывание болгарского руководства хоть и является ярким и
вроде как логично укладывается вот во всю эту информационную повестку, но в действительности относится к несколько другому контексту, а именно к контексту угроз Европейского Союза быстрее отказаться от российского газа. Притом под Европейским Союзом мы опять же подразумеваем не весь Европейский Союз, а конкретно Урсулу фон дер Ляйен и ее прихвостней. Все. То есть в этом плане ожидать, что вдруг неожиданно поставки российского газа, которые идут через Турцию в Евросоюз, причем, собственно говоря, тут Болгария, а, через Болгарию идет тот газ, который поступает в Турцию и дальше прокачивается в страны Европейского Союза, которые этот газ покупают. Давайте резюмируем. Когда Дональд Трамп требует от Эрдогана «откажитесь от российских энергоносителей», он требует на данный момент невозможного. Невозможного, исходя из тех устремлений, которые есть у Турции, исходя из текущей схемы поставок энергоносителей, с которыми Турция ничего сделать не сможет в краткосрочной перспективе, да и вряд ли захочет. И исходя из еще одного важного обстоятельства, Дональд Трамп торгует не своим газом. Обратите внимание, вначале я проговорил следующее, что компании, с которыми были подписаны контракты, это швейцарская компания, это трейдер, и австралийская компания, это трейдер. И вот эти компании заключают контракты с СПГ-заводами на территории Соединенных Штатов. СПГ-заводы зарабатывают на сжижении газа. Они не зарабатывают на той цене, которая, точнее, их заработок не зависит от цены в конечной точке поставки. Трейдер взял по определенной цене, которая зависит от внутренних цен в Соединенных Штатах Америки на Генри Хабе. Добавляем сюда ряд сопутствующих расходов, затраты на сжижение, ну и получаем там где-то 200, 250, в отдельные сутки может быть $300. Ну, 200, хорошо. Я добрый, 200-250 долларов себестоимость. Взял трейдер. Трейдер платит за доставку, за регазификацию, продает этот самый газ. Вот. Трейдер на этом зарабатывает. А трейдер везет туда, где выгодно. Ну вот договорились с Турцией. Договорились с Турцией и, пожалуйста, продали ей газ. Ну, точнее, как продали. Подписали контракт на 20 лет. Кстати, с европейскими покупателями такие контракты не подписываются на 20 лет, потому что европейские покупатели как-то, знаете, отвыкли от практики долгосрочных контрактов, потому что к 2050 году нужно в принципе перестать использовать ископаемое топливо для энергетических нужд. Боташ заключила контракт на 20 лет. И вот заключение контракта на 20 лет позволит Турции покупать какие-то объемы СПГ. Часть контрактов, которые сейчас действуют, к этому моменту истекут. И просто эти миллиарды кубических метров заместят те, которые уже поступают в Турцию. И когда Дональд Трамп говорит, а мы поставим еще, он почему-то не спрашивает у международных трейдеров, он не спрашивает у заводов, а есть ли у них свободные мощности, есть ли нераспроданные свободные мощности, готовы ли международные трейдеры поставлять газ в Турцию, и главное, зачем они будут поставлять газ в Турцию, если турки об этом с ними пока переговоры не вели. А Дональд Трамп не является стороной, которая торгует газом. Дональд Трамп является политиком, который слишком много на себя берет в энергетических вопросах. Резюмируя, Турция физически отказаться от закупок российского газа и при этом сохранить объемы потребления не может. На этом все. Александр, большое спасибо за комментарий. Друзья, подписывайтесь на телеграм-канал Геоэнергетика Инфо, подписывайтесь на телеграм-канал Александра Фролова. Ссылки будут в описании и закрепленном комментарии. Там же будут реквизиты для желающих финансово поддержать наш проект, чтобы мы и дальше также бодро вещали на всех площадках без монетизации, исключительно благодаря вашей финансовой поддержке. Спасибо, до новых встреч. Подпишитесь, пожалуйста, на нефтегазовую игру и на Инфотек, тоже, если вам не сложно. На сегодня все. Всего хорошего.